Застревали в неловкой тишине? Вы в середине разговора и вдруг... Бам! Вам нечего сказать. Тишина растягивается, твой разум мчится, и как будто другие чувствуют, что ты накручиваешь. Это неудобно, правда? У меня было так же. Как человек с тревожностью, я ненавидел это чувство, так что... Я выучил 3 способа, чтобы разговор шел сам собой, делая знакомство легче, и даже начал принимать, что внезапная тишина — это норма. Давайте об этом поговорим. У нас у всех был такой момент. Ты в новой обстановке, на работе, либо классе, и разговариваешь с тем, кого почти не знаешь. Вы представляетесь, обмениваетесь парой слов, и потом... Тишина. Перед тем, как научился с этим справляться, я паниковал. Но потом я кое-что понял. Тишина не твой враг. Даже больше, она безобидна. Вспоминая прошлое, я вижу пару неловких моментов, но эти внезапные странные молчания никогда меня не загоняли. Жизнь коротка, чтобы из-за них стрессовать. Сухой разговор может быть полон разочарования. Я часто застревал в разговорах, поэтому я выработал 3 привычки, чтобы легче коммуницировать. Первое. Активное слушание. Находить много в одном предложении. Что если я скажу, что одно утверждение может зажечь бесконечный разговор? Ключ к этому — активное слушание. Люди часто раскрывают много деталей, даже не понимая. И вот тут появляется любопытство. Когда я начал следить внимательнее, в моем мозгу сами начали появляться вопросы. К примеру, я порезал палец в воскресенье, пока чинил машину. Вместо кивания и игнора я могу спросить: «А что за машина? Твоя? Как ты порезал палец? Ты часто чинишь машины? Было больно?» Это не про запоминание фраз, это про показ простого интереса. Когда ты так делаешь, разговор плывет сам по себе. Если ты невнимательный, каждый разговор будет мертвой точкой. Второе. Создавая интерес, ты заправляешь разговор. Хорошие разговоры просто так не появляются, наложи что-то на стол. Я перестал переживать, о чем я должен говорить, и начал делать вещи, которые меня интересовали. Где были машины, спорт, пеший туризм, психология. Имея хобби, мне было о чем поговорить. И это хорошо, одинаковый интерес создает мгновенное соединение. И какой вывод? Если хотите затягивающих разговоров, создавайте свою персональность интересами. Третье. Задавать тупые вопросы – любопытство. Не решался задать вопрос, потому что думал, что он тупой? У меня было такое, но потом я понял, что не существует тупых вопросов, если ты реально заинтересован. Задавая вопросы, даже странные, делает разговор живым. Для примера я спросил: «Какой у тебя рост?» «Вы косите газон?» Они кажутся рандомными, но людям нравится разговаривать о себе. И обычно такие вопросы внезапно приводят к веселым разговорам. Будучи любопытным, не просто вежливым, делает разницу. Тяжкая правда? Иногда это не работает. Вот реальность. Иногда, неважно, что ты делаешь, разговор не идет. Почему? Другой человек может быть плох в общении. Или просто не хотят говорить, и это норма. Не каждое взаимодействие будет удачным, и вы не должны его форсировать. Я себе напоминаю, не поливай мертвый цветок. Если разговор не клеится, забей. Эти 3 техники помогали мне направлять разговор с уверенностью. В следующий раз, когда вы зависнете в тишине, помните, что классный разговор начинается с одного простого вопроса. И каждая неловкая пауза — просто возможность в маскировке.